можно начинать. И, соответственно, сообщить, что за окном 20 января 2026 года, вторник, в Башкортостане 10 часов и 1 минута. Соответственно, аспекты Башкортостана в прямом эфире. У микрофона в наших импровизированных студиях сегодня с вами Женя Коноплеин. И Руслан Валеев. Доброе утро, дорогие подписчики. Именно так. Ну, а вы, каждый там, где оказались в эту минуту или окажетесь позже, также будьте с нами и будьте активными в чате нашего эфира в Ютубе, либо потом в записи, если посмотрите нас мало ли где, в Телеграм-канале нашем или, может быть, даже в ТикТок-аккаунте. И такой у нас существует, на всякий случай сообщаю для тех, кто не помнит или не знает. Как обычно, как принято в Ютубе, в описании к трансляции найдется вся нужная информация, все наши каналы, способы связи, способы поддержки, безусловно, там же найдутся. И спасибо тем, кто это иногда делает. Низкий вам поклон, мы очень ценим любую, даже самую маломальскую помощь, дорогие друзья. Это действительно важно. Чат потихонечку оживает. Ну а пока оживление происходит, я зачту новости по дню вчерашнему. Соответственно, за 19 января 2026 года можно сказать следующее. Лидеры Евросоюза создали общий чат после угроз Трампа по поводу Гренландии. Как сообщает издание «Политико», в переписке регулярно участвуют премьер-министр Великобритании и Италии, президенты Франции и Финляндии, канцлер Германии и глава Еврокомиссии. Ну, все, можно сказать. По словам источников, лидеры обмениваются сообщениями, когда Трамп делает что-то резкое, чтобы быстро согласовать позиции. Владимир Путин получил приглашение войти в создаваемый Дональдом Трампом Совет мира по Газе. Об этом сообщил пресс-секретарь Кремля Дмитрий Песков. По его словам, сейчас российские власти изучают все детали этого предложения и рассчитывают прояснить все нюансы в ходе контактов с американской стороной. МВФ ухудшил прогноз роста экономики России на 2026 год до 0,8% со знаком «плюс». В октябре организация прогнозировала показатели выше на 0,2%. В своем новом отчете МВФ указывает на геополитические риски и неопределенность вокруг технологий. Активисты организации «Гражданская инициатива» установили новую мемориальную доску Анны Политковской вместо разбитой. Предыдущую табличку неизвестные разбили днем 18 января. В «Гражданской инициативе» заявили, что новый знак носит временный характер. Политковская была убита 7 октября 2006 года в подъезде дома, где жила. Судебные приставы вскрыли квартиру Ларисы Долиной и передали ключи от жилья новой владелице. Об этом сообщают ТАСС, РИА Новости и несколько телеграм-каналов со ссылкой на корреспондентов на месте. Сама Долина на месте не присутствовала. При этом адвокат Долиной Мария Пухова заявила, что речь не идет о принудительном выселении. Так о чем же тогда идет речь? Оборонного инженера Михаила Взводного приговорили к 13 годам колонии по обвинению в шпионаже в пользу Швеции. Как сообщает ТАСС, такое решение вынес Ленинградский областной суд. Какие именно сведения были переданы, не уточняется. Взводного задержали в 2023 году, а приговор, как утверждается, был вынесен еще прошлым летом. Суд приговорил бывшего мэра Владимира к 8 годам колонии строгого режима. По версии следствия, Дмитрий Наумов на своем посту получал деньги от 2 участников организованной преступной группы за содействие в их незаконной деятельности в сфере ритуальных услуг. Он находился под стражей с августа прошлого года. Одним мэром больше, одним меньше. Так или иначе, новости такого рода мы получаем постоянно. Надо понимать, что Совет мира, который ты сказал по Газе, он не является, так скажем, именно Советом мира по Газе. Это такой аналог ООН, созданный Трампом, где вход $1 миллиард,
за постоянное членство, а при этом Трамп может выкинуть любого, кто туда вступит, если захочет, если большинство, если 2/3 голосов не будут против. В общем, какая-то очень-очень странная такая история. Макрон уже отказался. Ну вот, Россия, почему бы нет? Новый Совет мира будет. Россия, Штаты, кто там еще, кого пригласить? Можно Китай? Ну, понятно. Тут, в общем, по праву сильного в прямом и переносном смысле все совпадает. То есть и деньги, и другие показатели будет оценивать лично, субъективно конкретный человек. Ну, как говорится, какие времена, такие организации, что уж там. Да, в конечном итоге после Палестины будут решать судьбу украинского конфликта на Совете мира, заплативший миллиард Владимир Путин и Дональд Трамп без всяких Европ. Ну, может быть, в Европе тоже кто-то смог бы потянуть такую нагрузку финансовую, но Но видишь, Макрон говорит, а зачем это нужно? У нас есть ООН. да, захотят ли вот именно как бы альтернативные структуры создавать вопреки Зачем нам нужен худо-бедно ООН, существующим? где не будет равенства, а где будет Трамп и председателем? То есть Трамп он такой, ну вот, да. В интересное время живем. Что ж, друзья, теперь действительно самое время всем присоединиться к нашему чату и, соответственно, активно подкидывать идеи. Вот уже и Вадим Беляков очень важную мысль нам пишет. Ощущение, что у Трампа какая-то болезнь, и он хочет успеть сделать как можно больше кринжа. Ну, не знаю, нет таких данных. Но то, что он действительно хочет как-то, вот, я не знаю, оставить след, то это факт. Но, наверное, как бы нет никаких сомнений даже в этом. Он превосходит по уровню риторики, по количеству заявлений на единицу времени своего московского визави. Хотя у нас есть убеждение, что и московский товарищ тоже вроде как нацелен на то, чтобы оставить какой-то великий след. Ну, правда, есть же нюансы. У московского товарища нет ограничений по времени. То есть тут, в принципе, времени много, поэтому торопиться ему не надо. А Трампу торопиться надо. Какие-то несчастные 4 года американского президентского срока. Их раз и нету, как говорится. Ну, если серьезно... Как минимум тот факт, что он переименовывает кучу инстанций в свою честь, что не бывало с Соединенными Штатами никогда, чтобы президент при жизни в честь себя что это называл, это уже вызывает, конечно, огромные вопросы с моральным, как минимум, да, с ментальным состоянием Дональда Трампа. Все ли в порядке? Угу. Тут, да, не поспоришь совершенно точно. Ну что ж, друзья, давайте потихонечку переходить к новостям нашей республики. Что мы имеем за день прошедший? Понедельник, как-никак, обычно все-таки это уже новая неделя и какие-то вещи есть. Ну вот, например, республика оказалась на 40-м месте в России в рейтинге регионов по уровню преступности. Это цифры за 2025 год, подсчитанные они агентством РИА Рейтинг, ну то есть нашими пропагандистами. Всего зарегистрировано в Башкортостане почти 122 преступления на каждые 10 тысяч жителей. Это на 4,1% меньше, чем было в 2024 году, опять же, по официальным данным. В позапрошлом году Башкирия находилась по данному показателю на 37-й строчке рейтинга. Ну, то есть, примерно на тех же позициях топчется. Всего на 10 тысяч жителей было зарегистрировано 34 тяжких и особо тяжких преступления. Это тоже официально меньше, чем в 2024 году на 6,5%. И что-то мне подсказывает, что статистику 2024 года, наверное, существенно портит баймакское дело. И если бы, например, можно было бы отнять из статистики этих ни в чем не повинных людей, то мы бы увидели другие цифры, возможно, они были бы очень похожи от года к году. Ну а пока вот так. Хуже всего дела по преступлениям в Алтае, в республике Алтай.
в Забайкальском крае, а также в республике Карелия. Ну, по крайней мере, это статистика на 10 тысяч жителей, поэтому говорить о Бедные реальном положении регионы сложно. забашлять РИА-рейтингу денег, чтобы они в рейтинге немножко повыше были, не смогли. Поэтому Алтай находится так. Абсолютно согласен. И такое может быть. Доверять такого рода цифрам, ну, дело такое Ну, сомнительное. Руслан, смотри, ты знаешь, я знаю. Я сейчас занимаюсь историей про то, что мне из, так скажем, я думаю, что так как люди у нас не 15-летние нас смотрят и слушают, слово «досуг» в конкретном его смысле все помнят, да, там вот это в газетах «досуг», «досуг», «досуг». То есть, в общем, ну, короче, ладно, если говорить более-менее русским языком, мы занимаемся сейчас, так скажем, сексуальной индустрии, то, что там происходит, это касается и массажных салонов, и, собственно, проституции, да простит меня YouTube, из-за которого я сейчас виляю попой. Смысл в том, что СВОшники в Уфе творят дичь. Они избивают и понятно, что делают с бедными девочками, по крайней мере, пытаются. А есть случай, который подтвержден пока что, опять же, вот насколько это корректно до последнего говорить, я пытаюсь еще найти подтверждение. Один из СВОшников убил 2 девочек, одну из которых выбросил с 8-го этажа, вторую просто изувечил. Так и что? А есть хоть один факт этого преступления и хоть одно заведенное дело? Нет. Приезжает полиция, фиксирует произошедшее, говорит, девочки наркоманки из неблагополучных семей, и вообще все тут же понятно, ребят. Парня надо вернуть, собственно, на службу обратно, воевать и геройствовать дальше. Ну, а девочек как в фильме «Сволочи» было Михалкова, закопать. Вот. Ой, не Михалкова, я не забыл, кто этот фильм снял. Он продюсером выступал. Закопать. И, в общем, вот это в рейтинге будет как-то освещаться? Нет. Да? Плюс все они, так как они, естественно, имеют отношение к нашим силовым структурам с точки зрения там, крыши, да, мне говорят о том, что полиции в Уфе стало сильно меньше. И, собственно, полицейские, в принципе, много каких дел перестают крышевать, и, в общем, у них свои какие-то очень грустные лица и проблемы. Поэтому преступлений, конечно, становится меньше. Я думаю, что их и с такой тенденцией дальше будет становиться все меньше и меньше. Но на улицу выйти будет страшнее. Да, вроде меньше, а выходить все страшнее и страшнее. Ну, это сейчас очень важный, конечно, момент затронул, дорогие друзья. Я надеюсь, вы услышали и поняли. На самом деле, мы, конечно, могли догадываться, что какие-то страшные вещи происходят без ведома общественности, но когда все-таки ты получаешь подтверждение тому, что эти страшные вещи, да, вот они здесь и сейчас буквально под боком, это, конечно, все-таки наводит на дополнительный ужас. Но так или иначе мы продолжаем изучать это направление, скажем так, и со временем информацию выдадим. Вот. Кстати, у нас тут прям-таки так сложилось целый ряд сообщений про преступления, так или иначе. Буквально можно экспромтом их и, знаете ли, таким коротким текстом. В Салавате сестра погибшего бойца СВО присвоила 550 тысяч рублей, которые предназначались его дочери. Вот так вот. Родственники героев тоже, скажем так, блещут совестью и честью. Значит, установлено, что несовершеннолетняя дочь военнослужащего, погибшего в ноябре 23 года, по закону является его наследницей. Понятно. Однако его родная сестра мужчины, без правовых оснований перевела с банковского счета брата около 550 тысяч рублей на счета родственников и присвоила их. Вот какой ужас произошел. Но, как говорится, правоохранители бдят и вовремя эту ситуацию пресекли, если верить официальным сводкам. Ну а уфимку, которая укусила полицейского, приговорили к 2 годам колонии. И такое у нас тоже бывает. Приговор вынесен в отношении 33-летней местной жительницы. Установлено, что в октябре 2025 года 2 сотрудника подразделения по делам несовершеннолетних сопровождали многодетную мать в отдел опеки районной администрации.
Но нетрезвая фигурантка уголовного дела ударила по лицу одного полицейского и укусила за руку другую сотрудницу. Вину она признала, отправили ее на 2 года в колонии поселения, но отсрочили исполнение приговора до достижения ребенком 14-летнего возраста. Вот такие у нас есть новости. Ну, а что ты хочешь? Ну, у нас сотрудников, видишь, я говорю, все меньше и меньше становится. Они уже как в Красной книге животные, а их кусать и тем более бить и совершенно точно нельзя. А что у нас, дорогие друзья, с лайками? Давайте, пожалуйста, поддержим трансляцию, будем активно писать комментарии, всячески нас поддерживайте во всех соцсетях. Пожалуйста, прямо сейчас это сделайте. Да, вот в «Ведомости» пишут совершенно справедливое замечание, что любая статистика по преступлениям некорректна, хотя бы уже потому, что много преступников до возбуждения дела отправились на войну. Совершенно верно. Я сам знаю о таких случаях. То есть материалы дела уже в полиции, предположим, то есть проводится проверка доследственная, но дело еще не возбуждено. И если в этот момент фигурант отправляется на войну, то все, материалы проверки в дело не трансформируются. И все, соответственно, статистика говорит о том, что преступления не было. Так что все с ног на голову перевернуто даже в этом смысле. Но так или иначе Башкортостан один из лидеров по поставке героев в Украину, поэтому... Угу. Наши подписчики могли заметить, что и наша статистика по погибшим преодолела отметку в 8 тысяч. Вот это случилось буквально на днях. И, соответственно, продолжаем пополнять этот список. И я думаю, что для всех уже стало привычным, что в день не по 8-10 фамилий, а по 18-20, а то и больше фамилий в этом списке оказывается. Так что график смертности, так называемый, не становится более спокойным или медленным. Вот как мы достигли такого, знаете ли, пика за 4 года войны в течение всего 25-го, так и придерживаемся этих максимальных значений. Это на всякий случай, если вдруг кто-то забыл или привык, или как-то просто начал закрывать глаза на этот момент. Этот момент никуда не делся. Вот. Ну, если говорить хоть немножечко о позитивном, опять же, с осторожным позитивом, конечно же, мы должны об этом сказать, Баймакское дело. Баймакское дело, мы его 2-ю годовщину вспоминали все эти дни, и вот продолжаем, тем более, что наши замечательные коллеги об этом пишут. И вот, вероятно, произошел первый известный случай того, что фигурант Баймакского дела, герой Баймака, вышел из колонии. Не то чтобы срок его завершился, но ему заменили наказание, связанное с лишением свободы, на принудительные работы. Вот что произошло. Значит, на сайте Тагил-Строевского районного суда города Нижний Тагил обнаружена карточка дела фигуранта Баймака Ахметшина, из которой следует, что 29 декабря 2025 года суд заменил ему неотбытый срок лишения свободы на более мягкий вид наказания. Как сообщили люди, знающие ситуацию, Фатиху Ахметшину назначили принудительные работы в Салавате, то есть на родине. Он будет жить в общежитии, будет носить браслет и ходить на работы. Когда будет встречаться с родными, браслет будет сниматься. Значит, известно, что в сентябре 2021 года в Салавате открылся новый исправительный центр для осужденных к принудительным работам. Центр функционирует на территории исправительной колонии номер 2. В 2022 году телекомпания «Салават» сообщала, что в центре проживают 50 осужденных. При этом они могут работать и зарабатывать на предприятиях города, а на выходные отправляться к семьям. Значит, надо что отметить. Фатих Ахметшин был одним из так называемых участников. Понятно, что он не был среди так называемых организаторов. Во время баймакских событий он якобы нанес удар в область затылка сотруднику патрульно-постовой службы полиции. Значит, о том, кто это и вообще чем он по жизни занимается, сведений немного. Известно, что он родился в селе Туркменево Баймакского района.
24 января судья Баймакского районного суда Рамазан Усманов признал Ахметшину виновным за неповиновение законному требованию сотрудника полиции, имеется в виду 24 января 2024 года. Вот. В СИЗО он отправился 25 уже января 2024 года. И в январе... Так. А где приговор? Про приговор не вижу, к сожалению. Сколько было по Фатиху Ахметшину изначально? Так, друзья. Изначально у него был приговор 4,5 года заключения. То есть срок Ахметшина был плюс-минус похожим на большинство баймакских героев. И вот, судя по всему, отбыв примерно половину этого срока, мужчина вышел все-таки де-факто на свободу. Да, наказание он еще отбывать будет в виде работ, но это будет происходить на родине и, по сути дела, на свободе. Таким образом, можем рассчитывать, что процесс освобождения будет потихонечку развиваться. Скажем так, все больше и больше ребят, мужчин, наших земляков будут оказываться на свободе. Ну что ж, как говорится, держим кулачки и надеемся. Да. По какому критерию, мне интересно, отобрали его первым, а не хочется хулу наводить? Может быть, это какое-то сотрудничество с администрацией колонии или что-то такое? Сложно мне понять. Можно сказать, мы, конечно, не привыкли считать, что судьи сами где-то решения могут принять, но вдруг в данном случае судья вот этого Нижнего Тагильского суда взял и на общих основаниях рассмотрел прошение и понял, что вроде как нет причин отказывать. Вариант такой допускаю. Не знаю, может быть, юристы, адвокаты считают иначе. Друзья, напишите, если вы нас смотрите и считаете иначе. Но я почему-то считаю, что здесь могло быть не политическое решение. Типа, да, давайте мы начнем кого-то отпускать, для этого выберите наиболее подходящую кандидатуру и так далее, и так далее. Как-то сомнительно. Я бы не переоценивал, скажем так, способности и деловые качества сотрудников всей этой вертикали, о чем мы уже не раз с вами говорили. Так, вот тут Искандер Махмудов развивает тему позитивных новостей. Зашел сегодня на сайт «Комсомолки». Там новости про войну даже не на первом экране и даже не на втором. Ничего себе, вот те совсем расслабились, да? Надо Z-блогерам Захаром Прилепиным и прочим товарищам посмотреть и принять, как говорится, меры. Ильнара пишет: «Мне вчера звонили с МТС, предлагали подключить домашний интернет, ТВ и мой тариф за очень выгодный тариф. Но что меня удивило, так это то, что она сказала, будет предустановлен VPN, и все запрещенные соцсети будут нам доступны. И вот сижу и думаю, бизнес крутится как может, или они уже хотят передавать мои запросы в интернете». Знаете, возможно, это все-таки звонили не из самого прямо МТС, а от каких-то дилеров, дистрибьюторов, как угодно можно их называть. И, возможно, говорили неправду, либо они сами на своем уровне действительно предлагают какие-то решения. Говорят, таких решений становится все больше и больше. Мы ведь уже с вами обсуждали как-то роутеры готовые, которые на Wildberries можно заказать, которые, дескать, ставишь, настраиваешь интернет, и там все работает. Такие хороших подтверждений этому я, кстати, не получал. Таких надежных подтверждений, что действительно работает и работает стабильно. Но люди действительно пытаются находить выходы, крутятся. И, как мы видим, разные способы есть. Единственное, я вам скажу, в чем почти уверен, наверное, речь не идет о последнем вашем предположении. Не будут они, сливать ваши данные. Опять же, я бы не переоценивал возможности и способности некоторых наших товарищей. Все гораздо проще зачастую бывает, чем нам кажется на первый взгляд. И это тот самый случай, наверное. Опять же, ошибаться я тоже могу, конечно, но это ощущения такие. Я тоже кажется, что конечно, это бизнес крутится как может. Вообще способность россиян к адаптации и мимикрированию под внешние обстоятельства. Если бы немцы знали, как россияне пользуются сервисами и сколько они за них платят, я думаю, здесь бы люди
прям, прям сильно напряглись, потому что я постоянно разговариваю, спрашиваю, как это все обходится, как тут, как там. У людей какие-то сервисы, приложения, какие-то. Это так все интересно наблюдать, потому что действительно мы в этом плане впереди планеты всей, да и VPN уже у всех есть, да. Это действительно интересно. Вот уже и бизнес. Хотя это, извините, это противозаконно. Это, по сути, торговля VPN. Ну, то есть это же прям вот нас с Русланом первыми оштрафуют, как только мы там дадим рекламу какой-нибудь VPN-сервис. Возможно, Мгм. скоро дадим. А Хотелось вот бы, да. тут, да, вот тут, да, вполне себе, почему бы. Так, ну, а если к серьезному вернуться, то на тему баймакской истории большая публикация вышла. Что говорят адвокаты, работавшие по баймакскому делу? И вынесена цитата в заголовок, которая, в общем-то, все отражает. Ощущение дикой несправедливости государства по отношению к собственному народу. Опять же, когда все началось, мы все прекрасно помним. Просто возьму пару цитат и, в общем, сами, если захотите, ознакомитесь. Первая цитата. «На моей памяти не было такого в республике, чтобы проходили такие масштабные следственные и оперативно-розыскные мероприятия, связанные с выявлением, задержанием и последующим закрытием в СИЗО такого большого количества подозреваемых. Следственные действия проводятся 24 часа в сутки». Ну, это было в начале, вы понимаете. Я не припомню, чтобы по 212 статье когда-либо в Башкортостане столько людей привлекалось к ответственности. Да, такое было по болотному делу в Москве во время протестов в Ингушетии, но чтобы у нас в республике... Ну, кстати, если уже так заглянуть, опять же, в прошлое, такого количества осужденных не было ни в Ингушетии, ни тем более по болотному делу в Москве. Там какие-то несчастные единицы в итоге оказались за решеткой и давно уже все на свободе. Значит, так. Давайте-ка. Вот, говорят адвокаты. Ко мне приехали очень испуганные родственники, обрисовали ситуацию. Как раз на следующий день должен был состояться суд по мере пресечения. И поначалу я как-то надеялся на здравомыслие нашей системы. Думал, что пацанов помаринуют где-нибудь с годик и потом отпустят под условное наказание. Но когда я начал вникать в это дело, то понял, что этот вариант уже будет не жизнеспособен. Понял, что следствие уже выбрало сугубо карательный подход, и людей будут сажать на реальные суровые сроки. Ну, теперь мы в этом уже с вами убедились. Мне очень жалко пацанов. Они попали как куры в ощупь. И не только они попали, но и их семьи. Кто их кормить будет? Большинству можно было бы вполне дать условные сроки. Если бы Хабиров был хоть немного дальновиднее, он бы так и сделал, ведь от него, я уверен, много что зависело. Он мог бы ходатайствовать, мог подключить административный ресурс. Если бы в результате этого многих отпустили на условку, он тогда прослыл бы отцом нации. А сейчас он оказался просто карателем, заслужившим ненависть от людей, говорит еще один собеседник. В общем, еще одну цитату возьму, просто как пример того, как это все происходило. Наш следователь без проблем давал обвиняемому свидание с женой, с одной стороны, да? То есть он все делал как положено, но в то же время не обращал никакого внимания на наши аргументы. Было уже понятно, что дана команда отправить дело в суд и осудить. Собеседник говорит, что также вел себя и суд. Он не обращал внимания на серьезные процессуальные нарушения, допущенные следствием. Если на следствии еще были некоторые надежды, что какие-то эпизоды обвинения удастся отбить, то когда начался суд, и когда мы посмотрели на самого судью, на прокурора, а также узнали итоги первых процессов по делу, стало понятно, что ждет моего подзащитного. В общем-то, в какой-то мере это было понятно и с самого начала, поскольку и советская правоохранительная система, и нынешняя российская, являющаяся ее наследницей, всегда очень жестко относились к обвиняемым по политическим статьям. Ведь воры, убийцы и насильники режим не шатают, а эти шатают. Ну, у нас был все-таки перерыв аж 10 лет на то, что политические статьи нормально
собственно, суд как-то к ним относился. А вообще, слушай, насчет Хабирова настолько смешные. Ребят, Хабиров много лет во власти, и с Сурковым поработал, и с тем поработал, и с тем поработал. Вы напомните мне, пожалуйста, самостоятельных губернаторов. Ну, кто у нас был? Михаил Евдокимов точно был самостоятельной фигурой, пришел из юмора, сел, посмотрел на уровень коррупции в Алтае, начал что-то кричать, орать. Потом машина оказалась в кювете, а человек оказался в гробу. Кто там еще был? Фургал был. Фургал классный был. Говорил про детское питание в школах. Что-то тоже кричал, пытался добиться. Где Фургал? Известно, где Фургал. Где Ройзман? Мэр вообще должность такая номинальная, я бы сказал, по сравнению с губернаторской, тоже что-то хотел, что-то пытался. Поэтому Радий Фаритович прекрасно знает, где он окажется завтра, если принял бы какую-то иную сторону. Это изначально, безусловно, договор с сатаной, участвовать во всем в этом, и, собственно, Радий Фаритович часть этой системы. Может быть, он человечнее гораздо, чем некоторые другие там товарищи, которые совсем уже на людей перестали быть похожи, но правила игры он, я думаю, конечно, хорошо знает, и Да-да-да, никакого безусловно. выбора у него не было. Это подневольная фигура. Я бы к твоему ряду добавил бы, конечно же, еще губернатора Александра Лебедя, генерала, который в те же годы губернаторствовал, что и Евдокимов, и в те же годы, соответственно, погиб при странных обстоятельствах. На сегодняшний день уже нет никаких сомнений лично у меня по поводу того, каким образом эти люди погибли и кто к этому приложил усилия, так скажем. Или, по крайней мере, кто отдавал приказ, или хотя бы намек, значит, на то, чтобы с этими людьми разобраться. И не только с этими. Вот. А если все-таки дальше двигаться, нам двигаться надо, как говорится. Я вот на что хочу обратить, дорогие друзья, внимание. Мы говорили с вами о том, что у нас правительство Башкортостана планирует продлить мораторий на общественные слушания по застройке. И сказали мы, что законопроект вот именно по продлению моратория сам по себе, он все-таки слушания требует проводить. И эти слушания сейчас идут. Они идут. Идут они в режиме онлайн. Однако есть очень печальная статистика, которая, на мой взгляд, очень красноречива. Например, активисты, которые занимаются этим вопросом, Альберт Рахматуллин, в частности, человек, который двигает такого рода идеи, инициативы, он пишет, что по состоянию, на сегодня на соответствующую страницу сайта, где можно оставить отзывы, зашло всего 72 человека. То есть количество просмотров 72. Еще неизвестно, сколько из тех, кто просмотрел, оставили свое особое мнение и написали, что они против продления моратория. Короче говоря, очень неактивны наши с вами соотечественники, наши с вами земляки. Мы с вами неактивны, дорогие друзья. Каждый ведь может зайти на этот сайт, благо система работает и позволяет все еще это сделать. И, соответственно, написать, что вы думаете по поводу данной инициативы правительства. Написать, что вы против отмены общественных слушаний. Вы за то, чтобы эти слушания были, потому что застройщики обнаглели вместе с чиновниками и застраивают города, особенно Уфу, всеми этими ужасными небоскребами, которые портят качество жизни жителей этих, собственно, домов новых и всех тех жителей, которые там жили до сих пор в окружающих домах. Инструкция у Альберта Рахматуллина в его телеграм-канале опубликована. Все очень просто. Не Поэтому, только в его друзья, обращаю ваше телеграм-канале, внимание. Да? но еще и в нашем телеграм-канале опубликовано, если ничего не путаю. И у Гражданского союза тоже опубликовано, и, скорее всего, у Рассвета тоже опубликовано. Да, но что поделать, если население абсолютно инертно и, именно, я думаю, что это конкретная точка, я бы не ставил клеймо там того, что мы в принципе инертны, но вот такой вот уровень доверия ко всему к этому, такое желание участвовать во всех этих событиях, да. Плюс, извините, есть СМИ покрупнее, которые об этом не пишут.
к большому сожалению. Я уж молчу про государственные СМИ, которые у них другая задача. У них вон там герои, отпуска, победы, контракты. А вот такие темы там обсуждать не принято. Опять же, конечно, наверное, может, это по-патерналистски звучит, но с людьми надо заниматься просвещением. И людям надо рассказывать про их возможности, и надо их убеждать в том, что ответственность за жизнь города и ответственность за многие происходящие в стране вещи они несут, хотят они этого или не хотят. Вот Вадим пишет, что выученную беспомощность в людях долго взращивали. Это, конечно, именно про то, что мы наблюдаем, безусловно. Люди боятся даже в чаты писать какую-то критику, пишет Булат. Но в данном случае все-таки речь не идет про критику режима, строя, власти и даже не про политику в целом, а про такие вполне себе местечковые вопросы, связанные с застройкой городов. Поэтому бояться, наверное, в данном случае не совсем логично. Вот. Другое дело понимать, что это все бесполезно, и, значит, благодаря той самой выученной беспомощности ничего не делать, это да, это я понимаю. Но не одобряю, разумеется. Надо, не знаю, самому, что ли, пример показать, зайти и попробовать там что-то сделать, если, конечно, система сработает удаленно. Так или иначе, друзья, вот есть все эти сведения, ничего сложного нет. Сайт вот есть building.bashkortostan.ru и дальше документ. И, соответственно, вот я даже открыл прямо сейчас. Ну да, у меня не открывается, потому что надо VPN российский включать. Вот. А дальше, наверное, там все просто будет. В общем, рекомендую, призываю, так сказать. У нас есть новость, которая уже ближе к ночи появилась в Уфе. Алтын Мирас пишут, что в Салавате задержали башкира. Пишут, что он якобы был участником запрещенной организации Башкорт. Так, еще раз, кто пишет? Алтын Мирас, паблик, он совсем маленький, но тем не менее не самый плохой среди всей эти плеяды таких, ну понятно, сепаратистски по-своему настроенных телеграм-каналов, уж простите меня. Из интересного, из такого гадкого, я бы даже сказал, это то, что росгвардейцы, которые задерживали данного товарища с башкирским флагом, во время задержания стоят ногами на собственно, на флаге, да. Вот, это, конечно, выглядит ужасно просто. Причем это, я так понимаю, официальный флаг Башкортостана, это не какой-нибудь там флаг. Это не тот самый, не обычный флаг Башкортостана. Ну вот, такие преступления у нас, преступления в кавычках имеется в виду, сразу же фиксируются и строго наказываются. А тем временем многие блогеры выкладывают интересно, я понимаю, что это федеральная новость, но это забавно, выкладывают скриншоты с якобы странички главы русской общины Андрея Ткачука с сайтов, так скажем, нетрадиционных сайт знакомств среди людей нетрадиционной сексуальной ориентации. Нетрадиционной, да. Так, в общем, русская община сильно борется с этим, убирают везде материалы и как-то пытаются закрыть людям рты, но, естественно, люди из числа деколониальных историй, конечно, все это подхватили и рассказывают. Такая вот интересная была бы штука, что глава русской общины гей, это было бы очень интересно. Согласен. Но если вернуться к тому, что ты начал, конечно, подробностей нет. Если парень имел отношение к Башкорту, это движение запрещено у нас с 2020 года, ну, мягко говоря, вызывает вопросы. Что это за вообще история, откуда она взялась, связаны ли эти вещи друг с другом. Ну, в общем, к сожалению, сложно комментировать, не зная подробностей. Со стороны ужасно, конечно. Да. Знаешь, это какая-то клоунада из плохих фильмов, что человек из Башкорта идет по улице с башкирским флагом. Как же это вообще, да? То есть, коммунист идет в красной шапке с серпом и молотом, а
Ну, либерал вот с газеты «Нью-Йорк Таймс». Это как-то уж больно стереотипно и непонятно. Ну и я отдельно надеюсь, что, конечно, движение «Башкорт» свои какие-то ячейки вот такие вот в Башкортостане не развивает сейчас, потому что ну, людям грозят огромные сроки. И Да как вроде нет, как бы официально ребята людей говорят, надо что пожалеть вообще, если это правда, я не знаю. да, да, извините, что ж такое. Софья пишет, что пенсионера арестовали за то, что, будучи в санатории, высказался крамолу о власти и про войну. Надо же, отдыхающие подтвердили это. Вот гады. Вот годы, я бы еще добавил даже, да. Ну, это где? Это в республике у нас? Так это же тоже заслуживает очень серьезного внимания, Софья. Нам бы подробности, потому что арестовали это что значит? Арестовали, поговорили, отпустили? Или все-таки протокол оформили? Что там, шьют дискредитацию? Или фейки об армии, не дай бог? Это сразу уголовная статья. Поэтому это важно. Это важно. И если есть возможность, сообщайте такие вещи поподробнее, пожалуйста. Можно не в чате, а в бот обратной связи в телеграм-канале, который легко найти буквально почти под каждой новостью, которую мы публикуем. Есть там кнопочка или надпись «Прислать новость», дорогие друзья. Ведомости пишут о том, что Адам Кадыров попал в ДТП, потому что Зеленский нанес превентивный удар за то, что Адам недавно грозил выкрасть Зеленского и доставить его в Грозный как Мадуро. Вы знаете, Адам Кадыров настолько мелкая фигура в политическом ландшафте России, что никогда в жизни бы Владимир Александрович и там СБУ не начинали бы подобную операцию по ДТП с Кадыровым-младшим. Господи, он даже в преемнике никогда не метил, он маленький еще, во-первых. Во-вторых, там есть люди посерьезнее, типа как там его, Аптия Лаудинова. Это скорее на него бы какое-нибудь покушение было бы логично делать никак. Ну, украинцам, да, было бы более осмысленно это делать. Вообще, я бы, конечно, не преуменьшал значение Адама Кадырова, по крайней мере, в голове его отца. Судя по всему, он на него действительно сделает высокую ставку. Но действительно, в реальности для Украины, ну, пока Кадыров-младший как бы вообще ноль, без палочки, да, согласен. Так, что у нас есть еще из новостей? Есть, Значит, могу еще зачитать, давай. прям такие, можно сказать, аспектовская новость. Соединили несколько источников. Просрочка по ипотеке в Башкортостане выросла до почти 6 миллиардов рублей. Это у нас, да, объем задолженности по ипотечным кредитам жителей Башкортостана. За год показатель увеличился в 2,5 раза на 154%. Приводит данные коллекторское агентство «Долговой консультант». Для сравнения, на начало декабря 2024 года сумма просрочки составляла чуть больше 2 миллиардов рублей. При этом доля проблемных ипотечных кредитов в регионе не превышает 1% от общего ипотечного профиля. Одновременно растут долги и у застройщиков. По данным телеграм-канала «Уфа Бетонная» со ссылкой на статистику Центробанка, просрочка по кредитам девелоперов также увеличилась почти на 30% и приблизилась к 280 миллиардам рублей. Доля проблемных обязательств превысила 5%. Эксперты связывают ситуацию со снижением спроса на ипотеку при высоких ставках и указывают на риски дефолтов строительной компании. А у меня тоже есть товарищ, который занимается таким, ну не крупным бизнесом, конечно, но довольно большим по объему, и тоже слово дефолт почему-то у него часто возникает в разговоре. Потому что цифры, они же ужасны просто. Там, динамика такое увеличение энтропии происходящего в России, она очень большая. Кто первым сдастся, очень интересно, конечно, все-таки Трамп Европу доломает со своей Гренландии или все-таки российская экономика рухнет раньше.
Ага, вот ведомости пишут, что сейчас активисты Башкорта фотографируются с флагом в память о Баймакском деле и Фаиле Алсынове. Возможно, активиста задержали, когда он это делал в публичном месте, посчитав, например, это одиночным пикетом. Это, кстати, версия очень выглядит правдоподобной, действительно. То есть в эти дни люди могли выходить с флагами, просто поддержать сидельцев, узников, проявить солидарность таким образом. Ну а силовики, в свою очередь, конечно же, могли буквально за эти простые действия людей закрывать. Ну, ты представляешь, ну это, да, ребят, ну вот, допустим, завтра, давай так, завтра ФБК в лице Марии Певчик говорит, что все активисты штабов Навального, я не знаю, там какие-нибудь подпольные ФБКшники должны выйти там где-нибудь, провести акцию не знаю, там с большим красным восклицательным знаком, да, выйти, всем известной президентской кампании 2018 года. Ну да, это будет безобидная акция, но мы же знаем последствия, которые могут быть у этого. Это же поддержка террористической организации, все там какие-нибудь 12 лет. Может, вот таких акций не устраивает лишний раз? Я честно, если это все правда, то для меня это странно. Статус организации Башкорт сейчас ужасный. Я понимаю, что вы считаете это несправедливым. Нет, смотри, ну как бы когда человек условный выходит с флагом Башкортостана, он же не говорит «я из движения Башкорт». Он выходит как «я гражданин Башкортостана, я вышел с флагом просто, государственным действующим флагом». Понимаешь, вот о чем речь. Даже этого типа нельзя, что ли, возникает вопрос. Нет, мы-то понимаем, что нельзя ничего сейчас. Даже выйти с белым листком бумаги нельзя. Это тоже надо понимать. Вот. Но жители республики, видимо, не все согласны с тем, что надо вот совсем уже ножки свесить и хотя бы с флагом готовы сами себе позволить выйти. Но если верить фотографии, то да, это действительно чревато. Сейчас с флагом может выйти только тот, кому, как говорится, позволено, да, то есть, как в фильме «Берегись автомобиля», да, это какие надо там ноги, да, по-моему, или следы были. А тут то же самое, значит, соответственно, выходить может только тот, кому положено, кому спущена сверху разнарядка выходить, а человек сам по себе выходить даже с государственным флагом Башкирии или России. Ну, на хоккей-то ходят 100 пудов, из хоккея ходят, и по каким-то определенным праздникам точно ходят. А вообще ходить с флагом какой бы то ни было страны по улицам, ну, для меня вообще как-то зачем? Вот, да? Как, собственно, я некоторых товарищей замечаю из числа тех, кто поддержали войну, а у тебя, к сожалению, раз так нет-нет, да и этот человек поймет, что он прирожденный блогер, ему обязательно надо вести сторис в Телеграме или в WhatsApp. Ты на это натыкаешься, а у человека на стене висит огромный триколор. Ты думаешь, вот у тебя что в голове, что ты решил в своей квартире вот так вот триколор. Вот, ну, то есть, видимо, на ремонт денег нету, да, или что? Ну, то есть, или это какая-то позиция. Так. Ой, да, да. Ну что ж, ближе к концу, тут, как говорится, ни дня без пропаганды. Башкирии назвали самые эффективные муниципалитеты. Оказывается, есть эффективные. Аж наградили во время оперативки у Хабирова глав администрации этих самых муниципалитетов. Кто же оказались эффективными? Значит, среди городов первое место занял Стерлитамак. Среди районов с административным центром первое место у Ишимбайского района, второе место у Дюртюлинского. Среди муниципальных районов с центром селом первое место у Нуримановского, второе у Абзелиловского, вот Тена, третье у Бурзянского районов. На четвертом месте Зилаирский, потом Калтасинский и на шестом Уфимский район. Как все это считали и так далее, остается лишь догадываться, но вот, соответственно, чиновники получают призы за свои успехи. Где Уфа? У нас вообще-то Ратмир Мавлиев отдал свой старый iPhone девочке. Я думаю, после этого все, победа? Нет, разве? Ну, вроде как бы, да, логично было бы. Но, может быть, Уфа вне конкурса как-то. Может быть, как бы сложно ее сравнивать на самом деле. И я согласен даже с этим. Уфа это как-то особняком. Так или иначе, в Башкирии также начинают масштабную реновацию, если верить пруфам. Заголовок, опять же, больше смахивает на Башинформ. Но ладно, как говорится, простим. Речь о том, что
Вот эти вот программы обновления общественных пространств, всяких там территорий, скамеечек и так далее, эти программы, к счастью, работают и местами приносят неплохой результат, как мы знаем. Особенно, когда инициатива исходит снизу. И вот, значит, город Октябрьский получит новый объект, Чешмы получат, дальше Верхний Аркеево райцентр, Кушнаренково и еще несколько других вроде как должны получить деньги на развитие общественных пространств. Ну, как говорится, хоть какой-то след для будущих поколений оставит и нынешнее время, может быть, если повезет. Вот у меня, в общем-то, такой набор к сегодняшнему утру новостей был. Комментариев у нас новых не появляется, но все равно какое-то количество нас смотрит, 42 человека в моменте, и из них половина точно, я уверен, могла бы сейчас там подойти к своему устройству и поставить соответствующий лайк для того, чтобы наш эфир выстрелил. Вот не так давно, в четверг, мы с Русланом эфирили, пробили почти 1500 просмотров. Поэтому, дорогие друзья, эти все комментарии и лайки мы просим не из каких-то там нарциссических соображений, потому что действительно это на YouTube очень сильно влияет. Конечно, так же, как и пару слов, которые я сегодня сказал, опять же, из сферы досуга, она тоже повлияет на то, что не так много будет просмотров. Но я с вами поделился такой очень инсайдерской информацией, очень интересной, поэтому давайте с еще большим стервенением все ринемся и поддержим эту трансляцию. А после трансляции, напоминаю, напишем комментарий с там, не знаю, похвалой ведущим, критикой моего внешнего вида, да все что угодно, все, что душе вашей. Я почитаю комментарии. Да, и, друзья, зайдите на канал все-таки. Там есть ролик, очередное творение наших подписчиков, клип под названием «Старичок». Я думаю, вы понимаете, о ком идет речь. Значит, 2 минуты 35 секунд всего длится. Посмотрите, пролайкайте, пусть побольше людей услышат и увидят это творение. По-моему, очень даже актуальный текст, согласно текущим нашим реалиям. Ну, а все остальное, как Женя сказал, тут добавить нечего. Все правильно. Поэтому желаем вам удачного, хорошего дня. Берегите себя и увидимся с вами в эфире очень скоро. Следите за анонсами. Завтра у нас планируется, помимо утреннего эфира, интервью. Наконец-то завтра уже точно. Но еще будет второе в пятницу. Так что опять же, за анонсами следите. Все. Всем пока. Ты не это